Это накопительные образы. Да ладно, как будто... Сложно сочиненные. Нет, это не я. Конечно, это все был не ты. Я, если бы я не видел, как ты поешь эту песню на дня рождения Виталика Лукина в Воронеже, тогда я бы ничего не утверждал. Вспомнил. У меня тоже есть автобиографическая песня. Вообще говорят, что в жизни каждого поэта настает момент, когда нужно написать про это, про оно. Ну, вы в контексте поймете. Песня называется «Я все время попадаю в какое-то...» Да, очень примечателен факт. Вот завтра у Сережи Добрера буду играть в Москве квартирный концерт. И я ее там в первый раз исполнил. И чувак, который сидел на ковре перед импровизированной сценой в первом ряду, вот я закончил песню, он поднялся и сказал... Братан, да ты всю жизнь мою описал. Вот. Ну, всю не всю. Сейчас мои товарищи очень настаивают на том, что в песне не хватает пары куплетов. Я раздумываю над этим, конечно же. Но пока что вот... Ну, поработай, чтобы, знаешь, чтобы у тебя вся концертная программа, допустим, состояла из 50 куплетов этой песни. Из 50? Это моя жизнь. Ты такой вышел. Ты настолько мне зла желаешь, Букреев. Ты чего? Талантов в мире много. У меня талант один, если ты еще не слышал, расскажу-ка, погоди, ведь лучше всех на этом свете я умею лишь одно. Я все время попадаю в какое-то ау, я все время попадаю в какое-то ау, я все время попадаю в какое-то ау, я все время попадаю, я все время попадаю. А пока моя судьба задорно крутит виражи, шаманы с докторами спорят, как я мог остаться жив, а я не слушаю их бредни, точно зная лишь одно. Для меня припасено еще какое-то ау, я все время попадаю в какое-то ау, я все время попадаю в какое-то ау, я все время попадаю, я все время попадаю. А мама с папой говорят, сынок, все будет хорошо. У тебя есть шанс открыть свое онлайн в Ютьюбе шоу. Не надо камер, режиссеров и бюджетов, как в кино. Просто так же попадай в свое обычное. Ау, я все время попадаю в какое-то. Ау, я все время попадаю в какое-то. Ау, я все время попадаю, я все время попадаю. Про любовь. А я вот думаю, а стоит ли мне продолжать свой род? Давай-давай, мы хоть поржем, все время говорит народ. Твоя жена не будет умницей, красавицей, о нет. Но вместе с нею вы окажетесь в какой-нибудь... Оу, я все время попадаю в какое-то... Ау, я все время попадаю в какое-то... Ау, я все время попадаю, я все время попадаю. И по законам развития драматургического произведения герой, который столь славно начал свой жизненный путь, должен не менее славно его закончить. Про смерть. А когда ко мне в ночи придет костлявая с косой, я к ней выйду в белом, весь умытый, светлый и босой, она усядется напротив и нальет бокал вино. Я скажу, что все, отбегался, да, пора. Она говорит, нет, лучше расскажи, что во втором сезоне шоу будет. Вот про свое вот это обычное. Оу, я все время попадаю в какое-то. Оу, я все время попадаю в какое-то. Оу, я все время попадаю, я все время попадаю. А я все время попадаю в какое-то. Я все время попадаю в какое-то. Я все время попадаю, я все время попадаю.
Я работаю детским педагогом, и, да, и ребенок у меня вот послушал эту песню. Я не стесняюсь петь гадкие песни при детях. И он сказал, такой, такая жизнь. Сколько лет? 12 или 13, я не помню. Вот. И у нас с тех пор, вот, когда какая-нибудь фигня приключается, где-то там в походе мы находимся, или еще, вот, ну, что случилось, что случилось? Такая жизнь. Так и живем, да. Оксан, просигналь мне, пожалуйста, когда Аленушка придет. Что? Я здесь. А, понимаешь, дело в том, что над тобой два софита, вот, которые очень-очень ярко бьют мне в глазки, поэтому, конечно же, твой солнечный лик я не смог заметить. Вот. Туча над столицей в небе бродит. Вроде грустно мне сегодня, без причины вроде, все вокруг серым серо, кисть бери да крась, только туча над Москвою распоясалась. Все, что ярче, чем она, тихо смоет, тусклый полдень, дождь и холод. Я пишу письмо и знаю, что не стоит ждать мне ответа точно. Тучей на бумажном небе расплескалась точка. Памятник в туманной дымке скромно замер, словно я пришел сдавать, но не сдал экзамен, и молчит, чтобы не обидеть, время тянет, ведь мое письмо не нужно ни одной Татьяне. Сжечь его б, чтоб не лежало с мятой мокрой птицы, сжечь бы, и сырое небо над столицей, все. Уеду в Петербург, отдавайте сходни. Что-то ведь не так со мною и с Москвой сегодня. Львы озябли, спят фонтаны. Холодна, плакуча, в небе над Невою бродит туча. Прости меня, здесь неладно со временем, ты поймешь со временем, ведь ничего личного, даже наших ангелов не сравнить со столичными, даже в нашем небе не такими яркими и не так разбросаны, да. Не всегда с подарками мы ждем мороза, но ты же видишь, милая, я пишу тебе истово, не собравшись с мыслями, не всегда понятно и из-под снега пятнами, позорными хмурыми, по весне проступает мой культурный уровень. А твой город уже град свободы, город Петра, где стихи не бывают грубыми, и всем плевать на погоду, а мой с утра до утра печально смотрит в мутную воду и курит трубами. Я стихами ли прозою, я тюльпаном ли розою, да, я как будто на празднестве, да какая разница, где пасть на колени, но почти в каждом городе есть своя площадь Ленина.
а на ней даже звезды. По утрам пахнут тлением и смертями мышиными, да. Все пути к отступлению перекрыты машинами, но ты же знаешь, милая, нам надо быть вместе. Оставаясь на месте, я шатаюсь по кругу, чтоб быть ближе друг к другу. Но, милая, пощади, мне уже не выбраться с этой темной площади. Но ты уже далеко, где горят и плюются огнем проспекты столицы, и всем плевать друг на друга. А я сижу и смотрю день за днем, как серый дождь хлестает упруга. Прохожих лица не будет салюта, гимна откажут в залпе, небесной мартини придет Пономарь, совещание в рай, только мой безучастный конвой вскинет свои винтовки, как в тире, и блик от прицела смеясь, играя, вскочит под ноги тебе в одной из ниц или Венеции. Так много дорог, а цель одна, чтоб в каждой точке карты падали ниц и надевали венец. А меня похоронят на площади Ленина. На площади Ленина я пишу тебе поздно ли. На площади Ленина, если поздно, прости меня. На площади Ленина, хоть и поздно, прости меня. На площади Ленина, здесь неладно со временем. На площади Ленина.